Одно запомнил, говорит, если, говорит, я, говорит, не понимаю, что такое брать отпуск. Если вы, говорит, берете отпуск, то значит вы работаете не там, ну, где надо. Потому что если вы занимаетесь, ну, там, своим любимым делом, то какой-то, то зачем это? Так что нас ждет полная жопа. Понял? Так мы тут сгнием. То есть это вот работа, еще есть работа, а это есть жизнь, понимаешь? Деньги, еще раз деньги. Как их делать, понимаешь? Как? Вот это посмотрели Александр Невский фильм, блин. Когда в Новгород приходит туда, там один дает 1000 кольчуг, второй, там, наверное, 500 кольчуг, второй 1000, третий там 500 мечей, второй 1000, блин. Ну, это бизнес. Ну это беда, когда была народная, почему? Не, понимаю. Но также это тут тоже. Ты что думаешь, даже если они просто вот это, все равно деньги давали? Ну, видишь, как выяснилось, американцам мы расплатились сполна за их помощь нам в войне. Золотишком. Да расплатились-то, по-моему, это чуть ли не в 70-х годах. Не важно. Потому что многие транспорты с золотом были потоплены. Хорошо, а сколько нам? Ну да, играл я в школьном, ну скажем, может, в театрах, ну и что дальше. Играл чеховское беззащитное существо. Играл медведя, это слугу Луку, ну и чего. Ну это любительское все. Самодеятельность. Да, самодеятельность, понимаешь. Хотя нас учительница литературы, меня там и там еще там преподаватель, говорит, я вас протолкнул в театральный институт. Я сказал, нет, это не мое. Спартак Мишунин сыграл Карлсон 2218 раз. Ты понимаешь? Ты бы смог это сделать? Я мог бы и смог, может быть и смог бы это сделать, если бы был профессиональным актером. Но, понимаешь, но дело в том, что, понимаешь, ну вот, скажем, я играл чеховское беззащитное существо. Так. Играл я там этого, как сказать, госслужащего. Где ты в России, царской России, видел госслужащего иностранца? Как где? Сплошь и рядом? Не имею в виду восточной национальности, корейцы, китайцы. Я даже Эфиопа видел, Ганнибал. Один единственный, который... Барклай де Толли, Багратион. Продолжается. Это европейцы. Хорошо. Европейцы. Как его у Петра этот, на как его, дефолт, как его, дефолт. Ну и его правая рука у Петра немец. Да ты чё, у нас сплошные иностранцы. Европейцы. Служащие. И не только европейцы. Кроме Ганнибала я не видел. Да, на море их там было, ну прекрати-то. Всплывает наша подводная лодка. Вся в тине, в водоросях, грязная. Открывается такая люка, и туда вылезает командир лодки. Кто бросил на пульт валенок? Тишина. Ну, через некоторое время стреляет американская подводная лодка. Чистенькая, вся блестящая, вылезает. Раша, USA. Да отстань ты нахрен. Кто бросил пульт на пульт валенок? Раша, USA. Да отвали ты со своей USA. Кто бросил на пульт валенок? Опять же. Этот командир американской лодки. Раша, USA. Да нет твоей больше USA. Кто бросил на пульт валенок? Нет твоей больше USA. Типа, берегите природу нашу, мать вашу. Анекдот тоже. Между Советским Союзом и Америкой началась ядерная война. Рейган сидит, значит, там Буш, не Рейган. Сидит за пультом управления ракетами. Вот тебе,
Вот тебе, вот тебе. Сидит Брежнев запутанный, примерно такой же. Союз нерушимый. Республика свободная. Ай. Это еще такой же хороший анекдот. Тоже ядерная Тоже война. хороший? Да, между Советским Союзом и Америкой началась ядерная война. Ага. Ну, начальник генштаба американского приходит к президенту. Тихо. Господин президент, мы победили. У нас осталось 7 ядерных ракет. Ага. У русских 2. Ага. Ну, тут по прямой связываться с Брежневым. Слышь, Леня, сдавайся, у тебя 2 ракеты осталось, у нас 7, мы победили. Да погоди, говорит, сейчас, говорит, я через полчаса тебе перезвоню. Вот, через полчаса вызывает меня генерала этого начальника штаба себе. Правда, говорит, осталось всего 2 ракеты. Да нет, Леонид Ильич, у нас еще 27 штук нашли в Сибири. Он звонит Рейгану этому, или там президенту Америки. Слышит, у нас в Сибири еще 27 ракет наших, так что ты извини, сдавайся ты. Слушай, Брежнев, да задолбала меня твоя бесхозяйственность. Бесконечный, да? Слушай, это времен, наверное, это Горбачева, да? Не, Брежнев. Да. Задолбал, Леня, слушай, задолбала меня твоя бесхозяйственность. А современный какой-нибудь анекдот на эту тему? Да там море. Зачем? Современно на эту именно тему? Ну, любую. Да на любую. Толян много анекдотов, наверное. Ну, много, немного, но кое-что помню. Я помню, мы ходили с Тоснинским ДПШ по партизанским тропам. Ну, то есть это партизанская ППШ, слава. что такое ППШ? Не ППШ, А что? ну, в принципе, ДПШ. Детская Дом пионеров и школьников. ДПШ? Это где оно-то? Дом пионеров и школьников? Ну да. Боже, Первый пионеры. раз слышу. Да, ну это бред получается. Бред, но там. А школьники что, не пионеры, что ли? Нет, было есть комсомольцы, есть октябрята. Нет, дом пионеров, ты говоришь, и школьников. Так все школьники либо пионеры, либо октябрята, либо комсомольцы. Ну да. Так что за фигня? Нет, да ты что-то придумал. Не придумал. Да. У нас там был такой, мы ходили тогда в поход с Дом этим пионеров. ДПШ. Можно по-другому расшифровывать, не знаю. Вот. Ну, во всяком случае, вот по местам партизанской славы мы ходили. Ну здесь у нас в районе. Да. И зашли мы в какую-то деревню, не помню, там, ну, штук 5-6 дворов, там, ну, может, десяток максимум. Остальные запустил давно. И вот я часа 2-3 этим пацанам местным там рассказывал анекдоты без перерыва. Ты. Я. Да. Меня потом узнал, когда я за сборную школы играл в гандбол, в ручной мяч. Ага. Один парень меня узнал. А так как помнишь, говорит, там-то деревня? Я говорю, ну помню, было. А что там случилось? Да ничего, говорит, у нас 2 или 3 часа, говорит, анекдотами развлекал. Это мы, говорит, никогда не слышали. Анекдот без слов, что ли? Это как? Как? Вот! Все. Успел? Замечательно. Дальше. Ну, порассуждай. Ну, порассуждать. Да. Ну, как ты умеешь? Ну, Поразмышляй. Не думай только. анекдот без слов. Да. Непонятно. Непонятно? Нет. Моя дура дома, Так. обе дома. Ола. Пить будем где? На чердаке, на лестничной площадке. Тебе опять мало. Нахал.
Он не достоин даже мизинца на вот это. Ну, он сколько Да, там у правда, тебя- немножко- Я ж не знаю, сколько у тебя пальцев осталось. Я ж не знаю, сколько у тебя говорит, пальцев осталось. Замечательно, конечно. Поэтому, Владимир, прекратите. Ну, правда, я немножко там пропустил, там еще, знаешь, это самое. Давай. То есть это значит, маленькую взял, большую, и дальше где будем пить? На чердаке, на лестничной площадке.